Ага, стой. Помогите, дебил, ты долбаный, ты сзади двери стоишь. Не трусь, не трусь. Блин. Сам дебил повез капками. Там где-то чел должен быть. Он услышал крики, и когда я еще доделаю, он мне откроет, и мы убежим. Тупой бастер. Можно было его закрыть. Блять. Я не слышу. Нет, не хочу умирать. Бля. Если он когда тут пойдет, я убегу, короче, надо его закрыть. Бам! Можно его в ванной было закрыть. Какой я тупой.
Сейчас, подождите. Короче, надо было просто его в этой долбанной ванной закрыть, и у нас было бы время. Не знаю, даже не хочется попробовать. Не знаю, вам не хочется, а не хочется. Не знаю. Подождите, сказать. Мне очень хочется попробовать. Закрыть его нахер там. Чё? Да не заметьте того. Сейчас у нас будет время закрыть его. Я хочу закрыть нахер его. Ох. Давай, давай. Секунд 10. Нет! Уже как дом. Нет, это место уже как дом. Я понял, 679 это не от сейфа. Да. Да не заметь, не в трусы, я уже в 5-й раз тебя убиваю. Мяу. Я понял. Угу. Какой ты отстой! Я не пойму, почему это хрень такая. Думай. Угу. Бляха-муха, да бесит это все, понимаете? Я сдох. Я уже не знаю, я уже не по пальцам даже не насчитать, сколько раз я уже подох. Ага, так и знал. Не пойду только никуда. В этот раз я буду сидеть здесь. Сейчас подождите, посмотрю, сколько зарядов у меня на ушко. Ну, хоть час этот видео. Ладно, сейчас почти полчаса уже это видео длится. Ну, сейчас мне все это глупость. Да, шутка. Хотя бы то еще. Не надо. Нет. И нет, я не пойду. Погоди-ка, я все закрыл, ничего не знаю. Все было закрыто. Да не было тут никого, у тебя шизофрения началась. Да все, иди, пиндуй. Пиндуй. Наконец.
Нет. Мне эта реклама бесит. Ахер. Все, я отключил точку доступа. Теперь без подсказок. Быстрей. Сейчас он пошумит опять, да? Давай, давай. Надо спать. Закрой дверь. Спасибо, что кто-то мне помогает. Я почему-то так делаю. Вдруг он видит это, я не знаю. Человечков не убрал, вот они валяются. Да нету там ничего. Да не было там никого. Вроде все на месте. Сейчас подождите. Погнали дальше. Где он? Я успею. Не успел я. Бобры. Угу. Веревка. Серьезно? Я ее даже не заметил. Надо искать что-то. Где мой написан пароль?